Так, добрый день. У нас время традиционного консультационного часа. Предлагаю начать. Сейчас 16:00, и сегодняшняя наша с вами тема — самооценка ребенка и роль родителей в ее формировании. А, Хочу напомнить, что данная серия вебинаров, она рассчитана, конечно же, в большей степени на родителей. Информация подается в доступном формате, без углубления в какие-то теории личности, сложные нюансы психологические. Напомню, меня зовут Коваленко Елена, я педагог-психолог регионального центра развития социальных технологий. Имею опыт работы десятилетний в психотерапевтическом центре, но опыт консультаций родителей, детей. И сегодня расскажу вам о нюансах формирования самооценки детей и роли родителей в ее формировании. Конечно же, нужно сказать, что это одна из самых таких актуальных тем в психологии. Родители, конечно же, заинтересованы в том, чтобы ребенок вырос успешным, самодостаточным, чтобы его жизненный путь складывался благополучно. Большая часть родителей понимает, что самооценка играет в этом большую роль. И, конечно же, хотят воспитывать детей так, чтобы сформировать самооценку у ребенка адекватную и воспитывать ребенка таким образом, чтобы не нарушить вот этот вот путь формирования личности ребенка. Конечно же, правильная самооценка, правильно сформированная самооценка, она помогает по жизни ребенку. И она выступает не просто как знание и понимание ребенком самого себя. И это не отдельные характеристики и их сумма. Это в большей степени определенное отношение человека к себе, осознание своей личности в качестве такого устойчивого объекта, который обладает определенными характеристиками. Самооценка у индивида формирует потребность соответствовать не только уровню определенному, который предъявляет окружение, но и уровню собственных личностных оценок. И, конечно же, самооценка — это условие, благодаря чему индивид становится личностью. Из чего состоит самооценка? Это оценка человеком самого себя и таких своих составляющих, как достоинства и недостатки, возможности, качество, внешний облик, мое место среди других людей. И, конечно же, от самооценки зависит многое, в частности, как будут складываться взаимоотношения с окружающими, насколько я буду требователен к себе. Это мое отношение к успехам и неудачам. И, конечно же, важный аспект — это принятие себя. Одна из таких самых понятных концепций, через которые можно проследить, как формируется самооценка ребенка в процессе его роста, развития, становления. Это я-концепция Гордона Олпорта. Конечно же, это американский исследователь. И он выделяет 7 стадий развития самооценки и развития даже в большей степени я-концепции ребенка. Мы с вами давайте рассмотрим коротко, чтобы понимать, что происходит с ребенком, и на разных стадиях развития учитывать нюансы. Итак, первая стадия развития я-концепции ребенка – это стадия ощущения своего тела. Изначально новорожденный воспринимает все, что с ним происходит, нерасчлененно, будь то ощущение тела своего собственного или это какие-то внешние стимулы, то есть влияние воздуха, температуры комнатной, прикосновения мамы, прикосновения предметов, тканей и так далее. Младенец не осознает себя как отдельное существо, поэтому он не делает различий между тем, что есть мое и что не мое.
Вот в течение первого года жизни младенцы проводят большую внутреннюю работу. Они начинают осознавать многие ощущения, которые исходят от внутренних органов, от мышц, сухожилий, связок и так далее. И эти ощущения образуют телесную самость личности. В результате младенцы начинают отличать себя от других объектов. И, в принципе, телесная самость остается на протяжении всей жизни опорой для самосознания, для самооценки, самовосприятия человека. Мало того, что мы благодаря нашему телу воспринимаем, в принципе, сигналы из внешней среды с помощью разных органов чувств, органов осязания, но, кроме того, именно наша физическая целостность, телесная целостность позволяет нам понимать, что мы способны выживать, что у нас есть для этого телесные ресурсы. Я здоров, у меня есть тело, 2 руки, 2 ноги, я смогу убежать, победить, там, поймать еду и так далее. То есть это важный этап в формировании личности ребенка. Вторая стадия это возраст 2-3 года, когда возникает ощущение самоидентичности. Ребенок начинает осознавать себя в качестве определенного лица и лица важного. Отправной точкой является осознание ребенком, что его называют определенным именем. Выучив свое имя, ребенок начинает понимать, что он остается одним и тем же человеком, несмотря на все изменения в его росте, на изменения во взаимодействии с внешним миром. Он понимает, что он является чем-то стабильным и неизменным. Он есть. Одежда, игрушки, другие любимые вещи, принадлежащие ребенку, усиливают вот это чувство идентичности. Далее, когда ребенок достигает возраста 4-5 лет, начинает формироваться самоуважение ребенка. Оно появляется как чувство гордости, когда ребенок выполняет что-то самостоятельное. Таким образом, уважение зависит от успеха совершенного действия. Я смог это сделать, я победил тебя, я выиграл в определенной игре. Здесь немножечко вот уже признание сверстников, родителей становится в том числе источником для развития новых аспектов в самооценке. Если в младенческом возрасте важно для формирования хорошей самооценки родителям иметь хороший телесный контакт с ребенком, безопасный контакт, теплый контакт, то уже вот в возрасте 4-5 лет здесь важно дать безопасную свободу ребенку для действий. Желательно, чтобы родители понимали, что вот одергивание, предупреждения, они формируют такую, скажем, картинку мира ненадежную. Поэтому задача родителей сформировать окружающий быт, те места, где ребенок посещает, максимально безопасным для совершения самостоятельных действий. И чтобы было меньше потребности ограничивать действия ребенка в целях его безопасности. Таким образом, ребенок сможет действовать самостоятельно, и это упадет в копилочку его самооценки. 4-я стадия, 4-6 лет, происходит расширение границ самости. Ребенок начинает осознавать, что ему принадлежит не только физическое тело, но также значительные элементы окружающего мира, включая людей. В этот период появляется уже более так осознанно и четко слово «моё». Это мой мяч, это моя мама, это мой дом, это моя семья. Что мое, то мое, довольно часто говорят дети. И детям очень важно не потерять, сохранить, особенно от посягательств других людей, свои предметы, которые, как они считают, принадлежат им. На этой стадии очень важно уважать потребность ребенка в сохранении предметов людей в качестве моих.
Может быть, даже сталкиваетесь в своей семье, иногда даже старые вещи, которые уже малы ребенку, они с большим нежеланием хотят отдавать кому-то еще, потому что они понимают, что это часть моего «я». То есть важно учитывать эти нюансы, моменты. И часто родители в этом возрасте путают вот эти моменты развития с жадностью. И часто говорят ребенку: не будь жадным, поделись. То есть таким образом мы препятствуем, да, планомерному развитию самооценки ребенка. Следующая стадия, пятая стадия формирования образа «я» происходит, и это возраст 5-6 лет. Это то время, когда ребенок начинает узнавать, что ожидают от него родители, их систему ожиданий, что хотят ожидать от ребенка воспитатели, тренера, потому что в этом возрасте дети начинают посещать кружки, спортивные секции. И в этот период ребенок начинает понимать различия между «я хороший» и «я плохой». И в этом возрасте ребенку очень важно быть хорошим. В системе восприятия ребенком себя начинают отражаться ожидания других значимых людей. И ребенку очень важно соответствовать этим ожиданиям, и очень тяжело переносить какие-то моменты, когда он не оправдывает этих ожиданий. Поэтому можно часто от детей слышать такие фразы: «Я плохой, я плохой, я плохо сделал», они себя ругают. В эти моменты ребенку очень важно услышать от родителя опровержение, да, вот этого самоистязания. То есть ребенок всегда хороший, чуть-чуть позже об этом поговорим. Есть просто неправильные поступки, которые можно обсудить. Шестая стадия формирования «я» концепции ребенка – это формирование рационального управления собой. Очень часто на консультации приводят деток 4, 3, 5 лет и говорят о том, что они неуправляемые, что их агрессия неуправляема, и неуправляемы какие-то эмоции. Вот эта концепция говорит о том, что рациональное управление собой, оно формируется позднее, начиная с 6 лет, и это только начало формирования управления собой, своими эмоциями, поступками, вот такими вот осознанными. Только в этом периоде ребенок начинает использовать аргументацию, логику для разрешения каких-то повседневных проблем. Но ребенок еще не доверяет себе, и он априори полагает, что те решения, мнения, оценки, которые предлагает семья, группа ровесников значимых, религия, учителя и так далее, что они априори правы. Поэтому вот в этом возрасте, это золотой возраст, когда дети послушны, и они проявляют моральное и социальное послушание. Ну и седьмая стадия – это последняя стадия формирования целостного чувства «я». Это происходит вот после 12 лет, приходится на подростковый юношеский возраст. Здесь уже происходят усложненные процессы. Ребенок может ставить перед собой перспективные цели, он может проявлять настойчивость в решении задач. Они ощущают, что жизнь имеет смысл, вырабатывается критическое мышление, формируется мировоззрение, остро встает вопрос о том, кто я, что я, зачем я. Это и вопросы профессионального самоопределения. Очень сложный возраст, который сопровождается физиологическими, психологическими изменениями. Это все влияет на восприятие своего «я». Требования, которые проявляют среда, родители, учителя, зачастую разные требования. Требования, которые подросток уже предъявляет к себе. Происходит смена ролей, необходимо принимать важные решения. Все это откладывает отпечаток на «я»-концепцию в пору юности. То есть развитие личности, развитие самооценки, развитие «я»-концепции проходит много ступеней.
от наивного неведения до уже глубокого самопознания себя. Немножко затронули вот такие моменты в развитии концепции ребенка. Как работает самооценка? Есть вот такие непреложные правила работы самооценки, которые нужно просто вот принять как существующее явление. Ну, во-первых, как я отношусь к себе, так ко мне будут относиться и окружающие. То есть те сигналы, которые я иногда осознанно, иногда бессознательно отправляю во внешний мир, находят отражение в поступках в отношении ко мне людей. Если я отношусь к себе негативно, то, соответственно, и в течение жизни я накапливаю отрицательные впечатления о собственной личности. То есть минус моего восприятия увеличивается, это накладывает на прогноз моих успехов, да, на прогноз мной моих результатов. То есть заранее прогнозируя себе неудачные варианты развития событий, я невольно включаю и соответствующий план действий. Если я отношусь к себе позитивно, то в течение жизни я накапливаю и усиливаю положительное восприятие, то есть плюс увеличивается. Как еще работает самооценка? Низкая самооценка часто выражается не в том, что человек настроен по отношению к себе отрицательно, а в отсутствии скорее настроя на положительное. У девочек самооценка тесно связана с тем, как они оценивают свою красоту и привлекательность. Поэтому очень важно, имея дочерей, не сомневаться в их внешней привлекательности. У мальчиков в расчет принимается сила, ловкость, двигательные умения. Воспитывая мальчика, мы уделяем позитивное внимание его именно физической силе. Тот, кто обладает более высокой самооценкой, имеет больше шансов достигнуть успеха. Это теория поставленной перед собой планки. То есть если я не уверен в себе, в своих силах, соответственно, я не берусь за какие-то сложные глобальные задачи, проекты. Я опасаюсь идти туда, где мне кажется, я не справлюсь. И в том случае, если я обладаю высокой самооценкой, более уверен в себе, я ставлю более высокие планки перед собой. Добрый день, Ольга. Высокая самооценка младших школьников связана с предпочтением подчиняться запретам. Мы с вами это проговорили. Я слушаюсь, значит, я хороший. Самооценка подростка возрастает, когда он как раз-таки нарушает запреты. Я делаю то, что запрещено, значит, я самостоятельный, смелый и взрослый. При высокой самооценке себя важно сохранять критичное все-таки отношение к себе. Кто влияет на формирование самооценки человека? Это чтобы снять уж совсем прямо груз ответственности, который мы накладываем на родителей, да, чувство вины и так далее. Конечно же, изначально при рождении ребенка больше ответственность на формирование самооценки лежит на родителях, но далее в копилочку самооценки закидывают положительные или негативные какие-то моменты. Это и представители социальных институтов, воспитатели, тренеры, учителя. Это значимое окружение, значимые другие взрослые, бабушки, тети, дяди, и, собственно, сам человек, как мы помним, да, с 6-12, и уже более выраженно в юношеском возрасте уже сам человек начинает оценивать свои действия, поступки, смотреть какие-то свои характеристики. Если посмотреть по возрастам, получается, что от 0 до 5 лет происходит опора исключительно на оценку семьи. То есть то, что мы заложили до 5-летнего возраста, оно будет иметь большую силу и влияние на ребенка.
С 5-7 лет присоединяются другие значимые взрослые, с 7 до 10 лет присоединяется оценка учителей, и играет большую роль, учитывая, что дети практически 70% своего времени находятся в школе. И начинает появляться опора на знание себя. То есть я уже какие-то делаю выводы, исходя из своего понимания себя. С 10 до 15 лет это опора на оценку сверстников, друзей появляется, присоединяется. Ну и с 15 лет уже в большей степени идет опора на индивидуальные внутренние качества и внешние оценки. Мгм. То есть смотрите, после 15 лет уже не столь сильно влияет родитель. Мгм. Ну и до 10 лет самооценка неустойчива, она зависит от ситуации, подвержена внешним влияниям, а с 10 лет она становится более стабильной, охватывает разные жизненные сферы и основывается уже в большей степени на внутренних критериях. Поэтому корректировать, конечно же, самооценку можно в любом возрасте, но наиболее вот она такая гибкая и особенно в случае, если это приемные дети, да, которые претерпели вот такие вот моменты расшатывания базисного доверия, это вот такой благодатный период для коррекции самооценки. Важно упомянуть о том, что в какой-то степени самооценка зависит и от темперамента. Ну, возьмем самую такую легкую классификацию: сангвиник, холерик, флегматик и меланхолик. Помним, что можно воспитать в том числе и счастливого, и меланхолика, да, то есть мы не накладываем какое-то клише на ребенка в зависимости от темперамента. Мы учитываем его особенности при воспитании, при взаимодействии с таким ребенком. То есть сангвиник, живой, подвижный ребенок, легко переживающий неудачи, легко идущий вперед к цели. Конечно же, вероятность формирования у такого ребенка адекватной или высокой самооценки самая высокая. Да? Если, конечно же, родители, например, в неблагополучных семьях не приложат усилия для того, чтобы снизить эту самооценку. Холерик также быстрый, способный преодолевать значительные трудности, но более склонный к эмоциональным вспышкам, резким сменам настроения, с большой вероятностью будет обладать самооценкой высокой, но будет в большей степени склонен к соперничеству, сравнению. Флегматик, медлительный, спокойный, с устойчивыми стремлениями, стабильным настроением. То есть такой сильный, уравновешенный тип нервной системы. Самооценка будет, скорее всего, адекватная, но, может быть, он не всегда будет заявлять о своих достижениях открыто, да? Но в силу такой инертности и интровертированности. Меланхолик, легко ранимый, склонный глубоко переживать даже незначительные трудности, неудачи, отличается высокой эмоциональной чувствительностью. Здесь, конечно же, часто встречается заниженная самооценка при достаточно больших внутренних ресурсах, способностях. То есть на такого ребенка, конечно же, стоит обратить внимание. Ну и стабильно выделяют в одной из типов классификации следующие виды самооценки: завышенная, адекватная, ну и заниженная оценка. Ну вот если для простого, то завышенную самооценку можно сравнить с самооценкой барона Мюнхгаузена, ну и его любимая, одна из таких наших любимых цитат, его фраз: барон Мюнхгаузен славен не тем, что он летал на Луну, да, он славен тем, что никогда не врет. То есть мы подробно рассмотрим завышенную оценку, но вот при ней свойственно немножечко, да, преувеличивать свои способности, достижения и так далее. Адекватная самооценка, ну, ее можно для себя, да, так сравнить с котом Леопольдом. И его цитата: «Никогда не теряй своей мечты, твердо верь, твердо знай, все на свете можешь ты».
И заниженная самооценка, можно провести ассоциацию с осликом Иа и вспомните его цитату: «Жалкое зрелище, душераздирающее зрелище, кошмар. Ну вот я так и думал, с этой стороны ничуть не лучше, а все почему, по какой причине и какой из этого следует вывод». Да? Вот. Немножко рассмотрим заниженная самооценка. Да, что это такое, с чем ее едят. Признаки завышенной самооценки, ну, чтобы вот так вот примерно отследить в своем ребенке. Это повышенная тревожность, большое количество страхов, это постоянная боязнь отрицательного мнения о себе, что обо мне подумают другие. Наиболее частый вопрос, определяющий мои поступки. Это повышенная ранимость, ведущая к сокращению контактов с другими людьми. Часто вот дети с заниженной самооценкой, они очень одиноки. А свои успехи воспринимаются исключительно как случайные, да, то есть вот такой локус-контроль, внешний, скажем так, да, и эти успехи воспринимаются как временные, случайно повезло. Считает, что я недостоин хорошего к себе отношения. Если такое отношение вдруг возникает, причем это могут быть опасные, например, люди. Дети идут навстречу, потому что ну, вот, достаточно редко испытывают хорошие отношения к себе и вот могут попасться, да, на такие вот не очень хорошие посылы, не очень хороших людей, потому что вроде бы ко мне кто-то что-то хорошее проявил. Считает, что вокруг одни неразрешимые проблемы. Да, жизнь – боль. Бывает, мы слышим такую фразу от подростков. Настроение часто колеблется, остро реагирует на критику, смех, порицание. Зависим, податлив влиянию, социально неактивен, может избегать соревнований, так как не надеется на успех, постоянно предвидит что-то неприятное в будущем. И может быть, как вариант, вот сниженное самоуважение вызвать агрессивное поведение, либо же какое-то девиантное поведение. И причем ребенок с низкой самооценкой, если совершает что-то неприемлемое, он начинает, наоборот, воспринимать себя лучше, так как ему кажется, что неправильное поведение, в принципе, соответствует его низкой самооценке. Причины заниженной самооценки могут быть разные. Это, конечно же, комплекс влияний. Это и негативные внушения близкого, значимого окружения, особенно в раннем возрасте. Мы с вами уже поняли, что важно, да, вот от 0 до 5 влиять на ребенка позитивно. Это критика, исходящая от значимых людей, которая попадает в значимые моменты я-концепции. Это мы тоже с вами уже поняли. Это частые неудачи в делах и отсутствие помощи близких. Вот как раз-таки мы с вами говорили о стадии формирования самостоятельности. Вот на этом этапе очень важно не только давать возможность самостоятельных действий, но и давать обязательно поддержку тогда, когда ребенок просит о помощи. Мгм. То есть те вещи, которые ребенок уже, да, априори должен делать сам, и мы говорим о том, что ты уже умеешь делать, это ты делаешь сам. Но если ребенок берется за какое-то новое дело, мы ему помогаем. Если окружение ребенка негативно настроено к себе и к социуму, то есть постоянное обсуждение плохого родителями, там, событий, людей, поиск в них плохого, постоянная их критика ведет к снижению уверенности в себе и у ребенка. То есть ребенок берет вашу картинку мира и встраивает ее в свою картинку мира. Негативные самовнушения, то есть тогда, когда ребенок уже сам говорит о себе что-то негативное, но, как правило, это те послания, которые он получил в детстве от значимых взрослых. Там, допустим, была клиентка, которая говорила о том, что ее рука это тяжелая лапа мужская, да, то есть так ей говорила мама: у тебя тяжелая мужская лапа. И вот у женщины хотя была нормальная абсолютно рука, очень аккуратная, но вот восприятие своей руки было вот таким вот, и она стеснялась внешнего вида
своих конечностей. Разглашение всем курьезов, которые случились с ребенком. Может быть, замечали на своих детях, особенно вот семилетки, восьмилетки, просто не могут сдержать слез, когда о них рассказывают, и, как им кажется, рассказывает что-то не очень приятное для восприятия ими самих себя. Мгм. Сопоставление с окружающими, как самим ребенком, так и, так и взрослыми. То есть сравнение себя с кем-то всегда падает отрицательным моментом в том случае, если это делается исключительно вот, ну, для того, чтобы принизить себя, да. Потому что всегда кто-то будет иметь иные качества, всегда будет возможность проиграть при сравнении. Мгм. Постановка слишком высоких целей для ребенка, родителям или самим ребенком для себя. Ну, это вот в случае, когда мама всю жизнь хотела быть балериной, да, и несмотря на то, что там ребенок полненький, может быть, неуклюжий, тем не менее, вот иногда, конечно, это и приводит к результативности, но вот к внутреннему такому самоощущению позитивному не приводит. Мгм. Я имею в виду, если ребенок таки стал балериной. Завышенная самооценка. Что происходит с ребенком, если он обладает такой самооценкой? Мнение окружающих на его счет его абсолютно не интересует. Всегда берется за работу, превышающую его возможности, часто не доводит ее до конца. Успехи объясняет собственным вкладом, а вот неудачи – это, конечно же, какие-то случайные стечения обстоятельств, либо же виноваты все вокруг в том, что так произошло. Он умеет самоутверждаться за счет других, и для него характерна критика того, что делают все окружающие. Он подчеркивает умело все свои достоинства, особенно перед теми, кого оценивает ниже себя. Есть неуместная амбициозность и слепота к собственным недостаткам. Адекватная самооценка. Она является итогом постоянного поиска реальной меры, как родителями на этапе становления самооценки, ну и в дальнейшем уже самим ребенком. Это очень сложный момент, да, поиска реальной меры, то есть без излишней переоценки и без повышенной критики реально оценивать то, что я делаю. Тот, кто обладает вот таким вот навыком, это вот можно даже сказать дар такой, да, который принесет свои плоды в жизни. При адекватной самооценке присутствует у человека удовлетворенность собой, принятие себя, чувство собственного достоинства, положительное отношение к себе и, что очень важно, согласованность имеющегося наличного «я» и того идеального «я», к которому я стремлюсь. То есть это не чрезвычайно завышенное идеальное «я», да, а достижимый какой-то вот образ. При адекватной самооценке, оптимальной, как ощущают себя дети. Это в первую очередь ощущение собственной важности и нужности. Такие дети создают вокруг себя атмосферу честности, ответственности, доверия. Они способны просить о помощи, способны услышать других их взгляды, не прячутся от трудностей, готовы принять свой неуспех, воспринимают сложности как временные, часто говорят об ощущении удовольствия от жизни, спокойно могут произнести как информацию о своих недостатках, так и о своих достоинствах, спокойно принимают комплименты, выражение приязни, одобрения, открыты для критики, приемлют юмор, способны исправлять свои ошибки и чаще всего это те дети, которые способны интенсивно работать и достигать определенного уровня качества в работе и, ну, и в учебе.
Итак, адекватная самооценка, она позволяет правильно выбрать ребенку те личные качества, которые следует развивать в себе. Он правильно будет оценивать свои умственные, физические способности, не занижать их и в то же время не завышать. То есть адекватно оценивать себя, свои силы и браться за ту деятельность, которая ему по силам. Неадекватно заниженная самооценка тоже будет в какой-то степени давать положительный результат, так как дети будут с большей строгостью относиться к себе, с большей настойчивостью добиваться улучшения своих личных качеств и искать свое место в жизни. Но будет это сопровождаться тревожностью, какими-то навязчивостями, да, может быть, переутомлением, то есть, ну, будет более сложно все-таки достигать поставленных результатов, поставленных целей. А вот неадекватная завышенная самооценка будет давать совсем противоположный результат по сравнению с адекватной и неадекватной самооценкой. То есть, скорее всего, это будет переоценка своих сил и, возможно, разочарование в недостигнутых целях. Но опять же, мы помним про силу интеллекта, про силу волевых способностей и никогда не ставим крест на людях. Да? То есть мы помним, что о том, что развитие самооценки – это динамический процесс, человек сталкивается с внешней оценкой, с результатами своей деятельности и постоянно переоценивает внутри себя какие-то внутренние свои критерии. То же самое происходит и с ребенком. Мгм. Как формировать адекватную самооценку? Ну, давайте вспомним сказку, нами любимую, про гадкого утенка. Немножечко я напомню. Проживем, да, вот это вот состояние. А, Она показывает, как формируется самооценка, начиная с рождения. А неприятности утенка начались с самого появления на свет. Он вылупился из яйца позже всех, был неуклюж, разительно отличался от собратьев своей неординарной внешностью. Мы все рождаемся, да, вот неординарными и, может быть, не такими, как ожидали родители. И на своей первой презентации на птичьем дворе утенок провалил экзамен на аттестат правильного утенка. Был с позором выгнан, все птицы нашли его внешность уродливой. Помним, да, про то, что ребенку очень важно быть физически привлекательным для своего родителя, даже на уровне запаха. После такого удара судьбы утенок не сломался, продолжал бороться за свое место под солнцем. Ему пришлось пережить холод, голод, непринятие его внешности значимыми другими взрослыми, сверстниками. Он не мог понять, кто он, зачем родился на свет, то есть вот нарушение ценности, да, себя, своей нужности, веры в то, что я кому-то нужен, кем-то любим. И его согревала только мысль, что он, когда подрастет, станет таким же красивым, как прекрасные птицы, которых он видел однажды, но не знал, что это за птицы. И негативная оценка внешности утенка, полученная на птичьем дворе однажды, впоследствии закрепленная мнением окружающих, надолго закрепила образ безобразного урода в сознании утенка. Он считал, что для этой жизни уготована роль изгоя, вечно нужно будет прятаться, прятать свою неординарность, и у него даже не промелькнула мысль о том, что может быть все по-другому. Потому что мы помним, что в этом возрасте ребенок безоговорочно верит оценке окружающих. И даже в финальном эпизоде, когда утенок уже превратился в прекрасного лебедя, подплыл к величественным птицам, вспомните, сказал, какую он фразу «убейте меня». То есть настолько вот он не верил в то, что он способен быть прекрасной птицей. Все еще воспринимал себя уродливым, ничтожным существом. И вот жизнь с себе подобными нашла отражение, вот их оценка в переосмыслении его самим себя. То есть, ну, вот такая вот сказка, да, как раз-таки про все то, что происходит с ребенком. И вот эта сказка описывает основные этапы формирования самооценки и основные моменты, которые нужны, да.
ребенку для того, чтобы у него сформировалась адекватная самооценка. Это, во-первых, полное внутреннее принятие родителями своего ребенка. Почему вот важно, даже если, допустим, случилась такая ситуация, родился ребенок от нелюбимого человека, в сложных обстоятельствах родился ребенок, возможно, родился похожим на того, кто вам неприятен в семье, например, да, то есть вот эти моменты — это вот внутренняя ответственность родителя проработать в себе, для того, чтобы было полное принятие ребенка со всеми его внешними особенностями и особенностями природы. Да. Это следующий момент — это ясные и последовательные требования, чтобы для ребенка не было двойных, противоречивых посланий. Я тебя люблю только когда ты что-то достигаешь. Да? То есть вот двойное послание. Мгм. Уважение индивидуальности, то есть по факту я вроде бы говорю, что я тебя люблю, а на самом деле получается, что моя любовь зависима от каких-то условий. Ну, то есть возникают некие сомнения в наличии любви ко мне. И это уважение индивидуальности, да, но в рамках понятных установленных ограничений. То есть вседозволенности, всевластия не может быть, да, потому что вся наша жизнь — это определенного рода ограничения. Безусловно, принимать ребенка, что это такое? Это значит любить его не за то, что он красивый, умный, способный, отличник, а просто так, за то, что он есть. Казалось бы, это вот такая банальная вещь, но это то, обо что спотыкаются все родители. Да? Немножечко накладывая на такой момент, что в принципе задача родителя любить ребенка, а мы ее перекрываем задачей воспитать ребенка. Да? И важно помнить, и про это поэтому всегда напоминаем, хотя уже вроде бы такое, как заезженная пластинка, что потребность в любви, принадлежности, нужности другому — это фундаментальная человеческая потребность. В годы послевоенные годы, после Первой мировой войны, когда было очень много сирот, в этих учреждениях социальных, где размещались сироты, проводили эксперимент, где было одно отделение, в котором полностью все было стерильное, белое, чистое, но не было людей, которые вот постоянно находились рядом с младенцами. И вот в таком отделении смертность была выше, нежели в тех отделениях, где было, может быть, не так стерильно, чисто, аккуратно и красиво, сколько вот за каждым ребенком был закреплен человек. Да, определенный человек. То есть медсестра, то есть такую обычную повязку надевала по типу вот современных слингов, да, для ношения ребенка. И в процессе выполнения каких-то своих обязанностей ребенок постоянно находился с медсестрой, то есть даже не родным родителям. И вот выживаемость таких младенцев была гораздо выше, нежели просто где был обычный уход за ребенком. Поэтому вот наши обычные родительские слова имеют на самом деле терапевтический эффект, который нужно говорить не только приемным детям, да, когда мы их берем в свою семью, но и мы забываем это делать по отношению к нашим родным детям. А желательно, чтобы такие слова все-таки звучали ежедневно, вне зависимости от совершенных детьми поступками. Как хорошо, что ты у нас родился, я рада тебя видеть, ты мне нравишься, я люблю, когда ты дома, мне хорошо, когда мы вместе и так далее. И здесь вот, конечно же, сложно не вспомнить кувшин эмоций, да, Юлии Гиппенрейтер, один из лучших авторов по тому, как нужно общаться с ребенком, где она также выделила базисные стремления ребенка. Вы видите, они находятся в основании кувшина, что самое главное ребенком ощущать такие моменты, что я хороший, я любим, я могу, я есть. В том случае, если эти моменты присутствуют в жизни ребенка, самооценка ребенка будет адекватной,
В том случае, если будут удовлетворены потребности в любви, внимании, ласке, понимании, уважении, то есть, соответственно, будет больше жизненная эффективность такого ребенка. Ну и упомяну о том, какие есть типы отношений в семье, как они влияют на самооценку. Мгм. То есть первый тип семьи, скажем так, авторитарный, ну, много названий, да, есть, но назовем это авторитарный стиль отношений в семье. Это в том случае, семью можно назвать такой, если в ней царит определенная диктатура, авторитаризм родителей. Родители требуют от ребенка безапелляционного выполнения поставленных задач, не обращают внимания на его желания, на возможности. Ребенка ставят в зависимое, однозначно подчиненное положение, требуют бесконфликтности, априори послушания, покорности. Действия взрослых не оспариваются, ребенок не имеет права показывать на ошибки родителей. Наказания, по мнению родителей, нужны, важны для самого ребенка. Это часто вот дети из таких семей говорят: меня били, и я вырос нормальным ребенком, да? Хотя по факту не признает большие внутренние сложности и мог бы жить более комфортно, гармонично, если бы это отсутствовало в детстве. В такой семье ребенок становится неуравновешенным, недоверчивым, его не покидает ощущение того, что его не любят, что он что-то всегда делает не так, ну и, соответственно, самооценка при таких условиях воспитания довольно низкая. Второй тип – родители со снисходительной, покровительственной позицией. Они могут воспитать ребенка со средней самооценкой. Эти родители терпимы, но самостоятельность со стороны детей вызывает у них тревогу. И поэтому они ограничивают детей в самостоятельности, оценивают детей не слишком высоко, считают их не очень способными к большим достижениям. В результате ребенок вырастает зависимым от мнения окружающих, самооценка неустойчивая, заниженная. Ну и третий тип воспитания – это семья с ровными, теплыми отношениями, с соблюдением иерархии, когда однозначно родитель выше позиции ребенка, но с предоставлением ребенку права принимать в определенных сферах самостоятельные решения. Ощущая поддержку со стороны своих близких, ребенок растет открытым, дружелюбным, его не пугают трудности, неудачи, он смело идет к поставленной цели. Конечно же, каждая семья уникальна. Эти типы взаимоотношений редко встречаются в чистом виде. В своей семье можно увидеть признаки такой семьи. Но, я думаю, выводы можно сделать. Ну и вот выделяют условия формирования положительной самооценки в семье и отрицательной самооценки. Вот при наличии хороших отношений между матерью и мужем, если матери, именно матери довольны отношениями мужа и детей, то есть не идет перетягивание одеяла мамы на себя, а мама спокойно, доверительно отдает ребенка мужу, позволяет ему совершать как воспитательные, так и вот действия просто взаимодействия, позволяет осуществлять взаимодействие мужу с детьми. В этом случае у ребенка формируется положительная самооценка. Вообще вот взаимодействие с отцом дает очень много для ребенка. Если мама – это больше формирование принятия себя, да, ну, по одной из концепций, то хорошие отношения с отцом, доверие к отцу, это вот падает в копилочку доверительного отношения с миром, способностью выстраивать хорошие коммуникации. Мгм. И условия формирования отрицательной самооценки – это когда родители формируют у ребенка зависимость от взрослых и приспособительное поведение. Если семья полная,
ну, скажем так, с разрешаемыми конфликтами, адекватно разрешаемыми конфликтами, в большей степени влияет на формирование положительной самооценки. Частые конфликты между родителями, неспособность разрешать, замалчивание, затягивание конфликтов снижают самооценку ребенка. Матери знают друзей ребенка, уверены в пользе друзей для ребенка, падает в копилочку положительной самооценки. Семейное неблагополучие, недоверие друзьям, изоляция ребенка – это все, естественно, влияет на снижение самооценки. В том случае, если в семье есть ясная система требований, есть дисциплина, проступки замечены, в таком случае у ребенка падает в копилочку положительной самооценки. Бабушки недовольны своими детьми, родителями ребенка, снижают авторитет родителей и так далее. Есть двойные послания или противоречивые требования. Это, конечно же, снижает самооценку ребенка. То есть он растет в непонятной системе, нестабильной, в которую может кто-то вмешаться и нарушить только что буквально им понятый порядок. Если родители часто поощряют и редко наказывают, это способствует развитию хорошей самооценки. Наказание в таком случае дети воспринимают как справедливое, и ребенок не боится наказаний, потому что это не физическое наказание, да, а какое-то справедливое, адекватное. Противоречивый характер семейных требований и физические наказания несправедливые снижают самооценку. Если в глазах детей родителям сопутствует успех, у родителей большая сеть социальной поддержки, большое количество друзей, ребенок видит уважение родителей другими значимыми взрослыми, это влияет на самооценку позитивно. Если же друзья ребенка, семьи не бывают дома, есть изолированность семьи, ребенка, нет влияния каких-то внешних, нет возможности получить оценку других, оценку моих родителей, да, другими, это снижает самооценку ребенка. Инициатива ребенка поощряется, его предложения по семейным делам выслушиваются. Это плюс к самооценке. Ребенка не слушают, он не имеет права голоса. Это минус к самооценке. У ребенка есть свои постоянные обязанности, которые объяснили ему, как делать, он успешен в них. Это плюс к самооценке. Если же по отношению к ребенку родители заинтересованы в сверх меры, чрезмерные какие-то требования к нему по обязанностям, либо совершенно не заинтересованы, им все равно, что делает ребенок, он предоставлен сам к себе. Это к минусу самооценки. Есть общие семейные разговоры, естественно, плюс общность семьи. Я часть семьи, я часть чего-то значимого, значит, я значим сам. Если же нет тепла в отношениях между родителями и детьми, соответственно, это минус к самооценке. То же самое касается принятия важных решений. Важен тот момент, что ребенка не сравнивают с другими. Это однозначно плюс к ребенку. Если же родители не поддерживают, не принимают ребенка, постоянно его с кем-то сравнивают, это, естественно, к минусу. Угу. Ну и как же формировать адекватную самооценку ребенка? Но прежде всего всегда думайте, что говорите с самого маленького возраста ребенка. Слово не воробей в данном случае, да, вылетишь уже не поймаешь, оно каким-то посланием ляжет на подкорку, будет ли это терапевтическое послание или разрушительное послание, время покажет. Не забывайте хвалить ребенка не только за хорошо сделанную работу, но и за приложенные усилия. Помните, что есть дети результативные, а есть дети процессуальные, то есть те, которые любят сам процесс, а есть те, кто любят достижение цели. Это вот разные совершенно типы людей, типы детей. Учите ребенка не сравнивать себя с другими людьми, не делайте этого сами. Обязательно способствуйте физическому развитию ребенка, особенно мальчишек, но и девочек тоже. Напоминайте про достижение победы, цените не только послушание в ребенке, но и самостоятельность, подкрепляйте это. Используйте сильные стороны ребенка в делах. Любую сильную сторону, пусть он даже хорошо умеет
номерки вешать. Используйте это по возможности. Это уверенность ребенка в том, что он нужен, он умеет что-то делать. Он полезен для семьи, он важен для семьи. Выделяйте время в графике ребенка на то, чтобы он занимался тем, что он любит. Только в таком деле растет самооценка. Там, где он занимается чем-то по собственному желанию и интересу. Круг общения ребенка, постарайтесь принять участие в формировании этого круга. Желательно, чтобы это был позитивно заряженный круг общения. Помогите ребенку стать частью какой-то команды, школьный кружок или секция. То есть именно вот сотрудничающая должна быть команда, а не соперничающая. Ну, допустим, конечно же, если будет какой-то спорт, да, где индивидуальный зачет идет, понятно, там будет соперничество, значит, должна быть какая-то параллельно деятельность, где будет сотрудничество. Указывайте на неправильное суждение вашего ребенка. Особенно важно, если вот они неправы. То есть учите воспринимать критику. Обсуждайте вопрос об идеальности человека, о его привлекательности, способностях. Дети могут ставить очень высокие планки, параметры красоты, особенно девочки, да, в этом плане, привлекательности, считать, что они не соответствуют этим планкам, и это может выливаться в занижение самооценки. Напоминайте о том, что устанавливать четкие стандарты чего бы то ни было никто не в силах, и неповторимость важнее, чем соответствие каким-то стандартам. Учите ребенка принимать комплименты. Если не умеете это делать сами, значит, научитесь вначале сами, потом учите ребенка. Говорить спасибо, а не нет ничего особенного. Не изменяйте себе, будьте верны своим убеждениям, желаниям, учите этому ребенку. Если вы не умеете это делать сами, ребенок считает это с вас. Постоянно двигайтесь вперед сами в своем развитии, в своих делах. Не бойтесь идти, не бойтесь ошибаться. Тем самым показывайте пример своему ребенку, подкрепляйте это в его деятельности. Не давайте ребенку бояться совершать ошибки. Пусть он ошибается. Будьте хорошим образцом для подражания. Если вы очень требовательны сами к себе, соответственно, ребенок скопирует это в себя. Помните о своей самооценке и не занижайте ее. Ну и сделайте свой дом все-таки островком безопасности и счастья для ребенка. Обязательно обращайте внимание, с какими сложностями он сталкивается, на что обращают внимание дети, да, и цепляют вашего ребенка. Помогайте ребенку исправить это. Нет ничего плохого в том, что вы поможете ребенку быть более аккуратным, раз это является предметом насмешек сверстников. Да, помним, что один из этапов это значимость развития самооценки, это значимость оценки сверстниками. Соизмеряйте собственные ожидания с возможностями ребенка. Самый суровый судья для ребенка – это родитель. И если ребенок не дотягивает до ожиданий родителя, это большой такой внутренний надлом для ребенка. Внутренний надлом у ребенка происходит. Наказывать ребенка лучше, лишая его хорошего, чем делая ребенку плохо. И, конечно же, не могу не упомянуть о том, что желательно исключить физические наказания. И родительские требования не должны вступать в противоречие с важнейшими потребностями ребенка в любви, понимании. Одна из мам на консультации говорит, как я могу обнять ребенка, пока он не сделал уроки. Ну, то есть вот такая сцепка, да, требований и с лишением ребенка удовлетворения его базовой потребности в любви, в принятии. Постараться не допускать критики в адрес ребенка. Ищите любой повод излишней критики, да, жесткой критики. И ищите любой повод, чтобы его поощрить. Важно
помнить о том, что мы перестаем зависеть от оценки окружающих в тот момент, когда сами начинаем выставлять себе оценки. Этому нужно учить ребенка. То есть найди то, что ты в своем результате, найди то, что ты внес сам хорошего, да, и посмотри сам, что ты можешь улучшить для получения еще большего результата. И желательно, чтобы это вот встроилось в способ мышления ребенка. Самооценка, помним, это динамический процесс, который развивается вместе с внутренним миром человека. И мы помним о том, что, то есть, если у меня низкая самооценка, то все, да, можно расти в этом направлении, можно принять себя, можно более позитивно научиться принимать себя. Отличительная черта зрелой самооценки – это как раз-таки дифференцированность от самооценки. То есть человек не считает, что он вообще добрый, хороший, красивый, а он четко осознает и выделяет те сферы жизни, те области деятельности, в которой он силен, может достигнуть высоких результатов, преодолеть значительные трудности. И он прекрасно понимает те сферы жизни, где его возможности совершенно обыкновенные, заурядные. Соответственно, он идет туда, где его ждет успех, и использует те ресурсы, которые приносят ему плюсы. Ну и под конец расскажу о таких вот простых играх, которые могут родители использовать во взаимодействии со своими детьми, которые повышают самооценку, помогают. Спасибо большое, что слушаете. Мгм. Приятно получать комплименты. Мгм. Так, ромашка успеха. Мгм. То есть можно сделать два варианта. Справа вариант вы видите, да, ромашка, где ребенок пишет, либо это может быть солнышко, то есть можно проговорить с ребенком о том, что такое солнышко, что оно теплое, ласковое, доброе, оно нам дает тепло. Теперь давай представим, что ты тоже солнышко, и какие лучики есть у тебя, да, чтобы ребенок просто вспомнил и был уверен в том, что он хороший, добрый, умный, смелый, умелый. И родитель может составить свою ромашку или свое солнышко, где он напишет то хорошее, что ребенок умеет делать, да, то есть сам зашнуровал ботинки. То есть ребенку важно получать, помним, оценку родителей, да, и желательно положительно. Следующая игра – это копилка достижений. Важно вот использовать не только сиюминутные какие-то игры с сиюминутным эффектом, а игры с пролонгированным эффектом, да, который будет чувствоваться в перспективе. То есть вы создаете совместно с ребенком коробочку, можете визуально оформить ее определенным образом, как вы захотите с ребенком, и назвать ее копилкой достижений, и каждый день желательно, да, вернувшись домой из садика, школы, да, ради бога, даже университета, или вы сами можете создать для себя такую копилку достижений. Вы записываете успехи, даже вот такие вот успехи малюсенькие, очень важно достать из ребенка хоть какой-то успех и складываете эти надписи в коробочку. Эту игру можно использовать для того, чтобы ребенок продвинулся, в том числе в каком-то сложном деле. То есть потерял опору, чувствует, что начинает притормаживать, не идет к цели. Можно доставать и вспоминать вот свои успешные моменты. Похоже, такой момент, который можно использовать как семейную традицию, домашняя доска почета. И вы можете ее реализовать, ну вот насколько ваша фантазия позволит, но вот посвящать в определенный период внимание своему ребенку, или если у вас несколько детей, нескольким детям, и выкладывать успехи детей, визуализировать их на домашней доске почета. Ее также можно доставать тогда, когда у ребенка снижается ощущение своей успешности. Ну и можно в том числе с малышами сочинять сказку, например, о себе в будущем. То есть важно работать на перспективу ребенка. Ну и помнить о том, что сказка должна быть терапевтичной, а для этого обязательно в ней должны присутствовать следующие моменты.
главные герои, начало сказки, вызов, что случилось, что побудило к действию героя. Ну, вспомните все сказки, вот особенно старые, классические, хорошие, с наполненным сюжетом, строятся вот именно по такому сценарию. Дорога, то есть что решил делать герой, куда направился для решения проблемы. Спутники, союзники обязательно, то есть кто помогает ребенку, это внутренняя, герою, это внутренняя опора для ребенка. Враг, с какими опасностями, трудностями столкнулись герои, кто препятствовал достижению целей. Битва, как герой сказки справляется с трудностью. И победа, каких положительных результатов достигает герой. И, конечно же, награда, какие уроки своих действий извлекли герои. Вот такую сказку можно помочь ребенку, можно, чтобы он сам ее сочинил. Мы не смотрим на уровень фантазии ни в коем случае, да, не упрекаем ребенка о том, что там может быть слабая фантазия, навык сформируется, но вот такие сказки, они также закладывают опору внутреннюю для ребенка. Идет идентификация с героем, который справляется с трудностями и имеет обязательно жизненную награду. Мгм. Вот. Но мы уложились в час. Большое спасибо за внимание те, кто присутствовали. Ну, верьте в себя, в свои силы и обязательно верьте в своего ребенка. Спасибо за внимание. Надеюсь, еще будут у нас встречи. Мгм. Мгм.